Добрый день, друзья мои. Сейчас отправляла своего Леню к Надюшке. Ну вот, с ней мы выписываем вместе розы там и другие растения. Ну, в общем, нужно было кое-что ей увезти. И в итоге она мне вот передала. Я планировала и не планировала. Как-то я лилиями особо не заражалась. Ну, конечно, от такой красоты я не откажусь. Сейчас буду искать место, перекопаю и буду их высаживать. Она мне вот сколько много их передала. И главное, они все подписанные. Вот, Роял Баллард. Вот сколько здесь и детки, и не детки. Буду высаживать. Дальше какие... Ерема, например. Вот, потом вот какая хорошая луковица. Роял Вели. Роял Вели. Так. Стева у Истева. Ну, в общем, так и буду подписывать. Цистева все-таки, наверное. Так. Албуфера. Вот. Луковицы какие хорошие. Луковицы. Так, этот какой? Глосил Виникс. Или Глосил Виникс. Глоси Виникс. Так. Корза. Корза Ред. Это красный здесь какой-то. К тому же она недавно совсем мне давала. Какие-то алые. Я уже посадила. Вот какая огромная луковица. Она называется, как она? Бу какой-то. Не буду время затягивать, долго смотреть. Ну, может, просто кому-то интересно такие сорта. Вот, она выписывала Антелла. Антелла. Вот. И детки здесь, и луковицы. Так. И еще Келсо. Тоже вот. Луковицы какие большие. И деточки тоже крупненькие. Вот какая большая головочка. Red Arrow. Ханели. Ханети. Вот как. Хонети. Или Хонести. Ну, я примерно знаю, что я могу выбросить. Там у меня целая поляна этой осколки. Дуамилла. Вот. Хорошая луковица. А здесь чего-то много-много. Блэк какой-то. Черный блэк, значит. Блэкаут. Что-то нам не сюда. Прям целое гнездо выковырнуло. Вот. Вот сколько много красоты. 2, 3, 4. Чертова дюжина. 13. Ну вот. Вот этим я решила похвастаться. Посажу-ка я их вот сюда. Это здесь у меня были лилии, потом мыши их поели, выписывала я из Энгельса. И кое-какие потом, наверное, через год из чешуек, видимо, вышли. Но в это время их уже атаковала вот ясколка или яскалка, как правильно. Сейчас я все это переделаю и эти вытащу, и все по новой пересажу. Спасибо, Надюшка. Дай Бог, чтобы все росло и укоренилось. Пока-пока.